датчик реально слышен стук снизу. Тут надо разобраться, что это за стучок. А ну-ка, газуй. Сняли мы шкив коленвала и болезнь этих двигателей. Открученный болт шкива коленвала. То есть его тут уже расколопуцало, шпоночку. Вот это посадочное место тоже видно побито. Поэтому, уважаемые владельцы таких двигателей, не забывайте хорошенечко затягивать эти болты. Лучше эти болты ставить новые, садить на Loctite 243, хорошенько обезжиривать, проверять резьбу. И периодически, там, наверное, раз в 40 тысяч проверять затяжку этого шкива. Вот такая у нас ситуация. Ну и стандартно видим, что тут все у нас в масле плавает на этом двигателе. Все. И балансирных валов, и ремень уже центральный, то есть уже умер от масла. Наша команда профессионалов успешно выполняет сложные ремонты, применяя оптимальные решения для обеспечения надежности и длительного ресурса двигателей. Если вы хотите получать каждую неделю новые видео об особенностях ремонта двигателей и топливной аппаратуры на СТО Ковш, подписывайтесь на наш канал.